Здесь, ну, нюанс в том, что это вообще была, вот, насколько я понимаю, это была такая вот конструкция как бы профессионального сообщества, которое полностью поддерживалось государством. Ну, то есть вот простая вещь. У нас вот это вот деревянные дома. Они выстроены в таком виде круга такого. Вот, они до сих пор стоят, кстати, эти деревянные дома. И аэропорт постоянно помогает, всем помогает. Мы хотя учимся в 6-й школе, но вот нашему двору помогает аэропорт. Чем он помогает? Ну, например, у нас сначала топилось дровами, а потом провели водопровод. А так как до этого топились дровами, то стояла куча этих самых сарайчиков для дров. Вот прямо так кругом стоят дома двухэтажки, а посередине стоят вот эти вот для дров. И, значит, их стали сносить. А там поставили хоккейную коробку. Так вот, приезжали с аэропорта, заливали в зиму несколько раз, полностью заливали, чтобы дети играли. Закупали форму хоккейную, чтобы дети играли. Я помню, что вот я как бы очень мечтал стоять в воротах, и мне добыли эту форму, мне привезли, и я стоял в воротах, и я даже где-то там играл, вот за этим Дворцом пионеров. Вот. То есть это все обеспечивалось, там обеспечивалось какое-то моделирование, какие-то вот эти вот самолетики пускали и тому подобное. Это все аэропорт обеспечивал. Он обеспечивал там детей, летчиков, чтобы они там во всякие лагеря ездили. Я в каждое детство помню, что я в какой-то лагерь ездил, там был специальный лагерь, по договоренности назывался «Орленок», но это не официальный вот этот «Орленок», а вообще известный такой вообще российский, а наш именно «Орленок», это аэропорта, детский лагерь, он был, по-моему, в Гаграх, вот, просто одну школу в Гаграх на лето снимали, и там 3 месяца дети, значит, летчиков были, то есть это все обеспечивалось, то есть поддерживали. И все, коммуналка висела на аэропорту. Аэропорт все обеспечивал, ремонтировал. Жаловаться прямо на работу сразу. Вот это было как-то взаимосвязано. Ну и вот такой я момент помню, это 70-е годы. Под Сыктывкаром начались страшнейшие пожары торфяные. Город весь заволокло дымом. То есть, ну вот мы как бы видели вот со своих... у нас аэропорт виден, за ним город. Все это стояло в дыму. И у нас вот эта настолько сплоченная жизнь была, что... дети нашего двора собрались все вместе и решили устроить концерт для взрослых. И что мы только... Там такая была, как бы были наши дорожки все заасфальтированы. Вот город, вот рядом лесозавод, вот он в 2 шагах. Мы до школы ходили по этим самым бревенным дорогам. Вот. А у нас было заасфальтировано, потому что у нас прям соединялось с взлетно-посадочной полосой. И вот на этих асфальтированных дорожках, которые прям подходили к дому, мы вынесли прямо стулья, значит, поставили такую сцену и плясали, пели, читали стихи, выступали перед этими самыми. И люди, вот кто не на работе, они собирались, садились, вот. Зачем? Чтобы поднять настроение. И нас очень сильно аэропорт поддержал. И какую-то там нам помог собрать какие-то сценические костюмы, еще что-то там. Вот такая сразу поддержка пошла. И я помню, что вот эта вот взаимосвязь, что нас поддержат, это была как бы такая нормальная. А так как весь лесозавод обеспечивал ЛДК, то здесь тоже возникало, допустим, 6-ю школу постоянно поддерживал ЛДК, что-то там им обеспечивал, построил, вот я помню отлично, у нас был хороший сарай прямо во дворе 6-й школы, набитый лыжами. И мы все на лыжах там катались, вот на физкультуре, вот эти абсолютно бесплатные лыжи, которые выдавались, мы на них катались там чуть ли не по всему поселку, там была проложена лыжня, и вот мы по ней катались на этом самом, это все обеспечивал ЛДК. Но, например, вот это у меня как-то из памяти выпало, но я с друзьями недавно, своими одноклассниками встречался, мы отмечали, значит, 40-летие выпуска, да, и они мне рассказывают такую историю, я был очень удивлен, как-то нас ЛДК позвал 10-классников, ну, 10 класс это самый верхний класс с того времени, 11 классов не было, позвал помочь, значит, лесозаготовителям, ну, у нас как бы лес молевой подходил, и его, значит, на распиловку отправляли. А его надо было вылавливать. И зимой тоже, кстати, вылавливали. И мы должны были ломами, вот 10-классники, ломами оббивать лед с вот этих вот проложенных бонов. Это же опасно.
Вот! У нас один из ребят промахнулся и улетел прямо в ледяную воду. Его вытащили оттуда. Я говорю, кто бы сейчас об этом подумал? Десятиклассник! То есть получалось так. ЛДК помогает, но вы ЛДК тоже помогите. И мы, кстати, на ЛДК ходили, что-то там делали, какой-то мусор убирали. И все. Это вот как-то считалось нормальным. Вот это как взаимосвязь, что вы должны воспитываться в таком в трудовом плане, и ЛДК будет помогать всем. Вот, ну, у нас сколько? В лесозаводе же была сначала только 6-я школа, потом 35-я, потом 24-я возникла. Вот. И вот 6-я школа, так как основная была, вот в ней ей постоянно ЛДК помогал. Это была как бы основная школа, которую они курировали, которую финансово поддерживали. Сейчас этого ничего нет. То есть это связано было с самой какой-то такой культурой как бы шефства. Вот. Сейчас же тоже вроде как еще это рекламируют, вот мы там кому-то помогли. Все это раструбят, это все. То есть такой пиар идет. Это как бы разовое. А вот чтобы это превратилось, как вот в советское время, что вот ЛДК, вот у меня школа в лесозаводе, мы их обеспечиваем, это наши школы, и мы здесь, и мы их рассматривали как наш резерв. И огромная масса ребят, вот моих же одноклассников, после окончания школы пошли в ЛДК работать. Потому что это вот как бы взаимосвязано все. Почему сейчас этого нет? Я понять не могу. Что мешает? Но потому что, ну, во-первых, да, у нас же, кстати, и тогда и поликлиники-то были ведомственные. Была аэропортская санчасть, она практически обеспечивала медицинской помощью всех работников аэропорта. Сейчас все эти ведомственные поликлиники накрыты. Только чиновничья, по-моему, осталось. Вот, милицейская, да, еще осталась. А так все же ведомственные были. Лесозаводская поликлиника, она как бы практически обеспечивала весь ЛДК. Это была их ведомственная поликлиника. Вот, и ЛДК сам поддерживал ее. Просто сейчас вот это вот деление, оно ушло, ну, как бы коммерция, она привела к тому, что все взвалили на муниципалитет, муниципалитет этого не выдерживает всего. Вот, все добиваются прибыли, все коммерческие предприятия, им не до вот этой вот социальной помощи, а тогда это считалось, ну, как бы нормой. Ты должен обеспечивать, у тебя есть подведомство такое. И никто не мог просто сказать, да не хочу, я отдам кому-нибудь. Чего? Это твои работники, ты обязан. Это просто как норма. А сейчас нет, все выгод, все прибыль, все за прибылью гонят. Ну, не до этого.